Добрый день! Я сегодня бы хотела поговорить о такой теме, как что нужно сделать покупателю для того, чтобы дешевле купить квартиру. Я работаю в фирме «Сумская недвижимость» больше 10 лет и хотела рассказать о, том, о таком инструменте, как предложение покупателя. В Гражданском кодексе этот документ называется как «Оферта». Это в 641 статье об этом написано. Если вы покупатель и думаете о том, чтобы купить квартиру да, и поторговаться с продавцом квартиры, которая вам уже нравится, то в нашей фирме есть такой инструмент. В чем он заключается? Это ваше предложение, которое вы говорите продавцу не в лоб, где он должен тут же принять решение, а вы даете человеку время подумать. То есть там в этом договоре, в договоре оферты, Написано о том, что я, фамилия, имя, отчество ваше, как покупателя, заинтересован в покупке квартиры, указывается какой адрес и на, за такую-то сумму денег и даю на обдумывание продавцу такое-то время. Да, чаще всего время на обдумывание продавцу дается от 3 до 10 дней, для того чтобы, с одной стороны, у человека было время, чтобы подумать, а с другой стороны, чтобы вы как покупатель тоже не ждали месяцами, годами, пока продавец примет решение. Что вам это дает? Первый психологический момент о том, что у продавца есть время для того, чтобы обдумать. Сравнить с другими предложениями, которые, возможно, уже были до этого момента, что приходили покупатели, говорили, что мы готовы купить вашу квартиру за такую-то сумму денег, чтобы пообщаться с другими членами семьи, которые тоже принимают решение в принятии вопроса. Ну и, конечно же, важный момент для покупателя о том, что это предложение не связывает вам руки. То есть до момента пока продавец не принял решение и письменно не подписал о том, что я принимаю решение, принимаю предложение такого-то покупателя, это называется договор акцепта, пока он этого не написал, вы не обязуетесь купить именно эту квартиру. То есть это не задаток, не гарантия. Это просто предложение для того, чтобы поторговаться, для того, чтобы обдумать, и чтобы ваши слова восприняты были более серьезно, чем тех покупателей, которые пришли и просто сказали это на слово. Всего доброго. Если будет еще какие-то информации или вопросы, обращайтесь. С удовольствием ответим с мужской недвижимости. Всего доброго. До свидания.